Дякую Сергій Назарович. Я запрошую до слова президента Федерації фехтування України. І сьогодні від імені Федерації фехтування, від імені членів Федерації, від спортсменів, тренерів, від всіх прихильників фехтування мені дуже приємно поздравити, поздоровити наших видатних співвідчільників з тим, що їм Міжнародна Федерація фехтування відзначила їх пам'ятним знаком. Зала славы светового фронтования. Я отрываю цайку. От Дождались, да? Герои у нас наоборот. Герои у нас. Кто из них попал? То есть есть возможность радоваться нашей молодежи, которая имеет. И за прогузерка Лондона 2012 Толина Хармана. олимпийского руху Украины. Очень приятно, что помнят, знают и не забывают. Спасибо большое. Для меня огромнейшая честь, и я безумно рада тому, что я в ряду таких легендарных людей, наших спортсменов. Вы всегда были и будете для меня примером, и вы всегда помогали. Вот Григорий Яковлевич всегда помогал, он для меня был кумиром, когда я была маленькая, брал у него автограф. Обидно, что многие тренеры уехали, многие спортсмены уехали. Я об этом хочу сказать. Я еще директор школы хотел бы обратить внимание руководства нашего спорта, в первую очередь, на состояние детского спорта. Я считаю, что традиции, даже все-таки вот те традиции, которые остались у нас на Украине, вот на это, за счет этого есть такие, как Харлан сейчас, и будем надеяться, что будут еще. Поэтому состояние детского спорта я хотел бы все-таки, чтобы руководство обратило больше внимания, потому что, да, если говорить по большому счету, результаты взрослой сборной у нас огромные, Действительно огромная а разница, и что происходит в детском спорте, и что происходит вообще в фехтовании, тут есть это отдельная тема. вам за